Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, один, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, семнадцать, двенадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать четыре, двадцать пять, двадцать шесть, двадцать семь, двадцать восемь, двадцать девять, тридцать, тридцать один, тридцать два, тридцать три. Опять жара! Она сменила вьюгу, и солнце раскалилось до бела. А я боюсь, земля собьется с круга. Такую скорость техника взяла. А жизнь меня по всей земле мотает. Под стук колес ко мне приходят сны. А мне всегда чего-то не хватает. Зимою лето, зимою лето, зимою лето, осенью весны. А надо мною тучи ветер гонит. Уже стоит на старте новый век. А на большом театре взвились кони. Отдай им скорость, добрый человек. Вы знаете, по-моему, французская академия напрасно перестала рассматривать проекты вечных двигателей. Это же предельно просто. Совершенно согласен. Не хватает. Зимою лето, зимою лето, зимою лето, осенью весны. Всю радость жизни чувствую и вижу в движении. Бесконечно я влюблен, любовью я и дружбой не обижен. Хорошей песней я не обделен. А жизнь меня по всей земле мотает. Под стук колес ко мне приходят сны. А мне всегда чего-то зима и лето, зимою лето, зимою лето, осенью весны. Тут, наверное, змеи. Какие еще змеи? Кобры. Положи верблюда. Ляг. Ложись, дядя. Ложь. Вась, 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 Вась. Доцент. А доцент? Он не ложится. Пасть порву. Слышь? Пасть порву. Ложись, скотина, кому говорят. Ну! Так маленьким толком. И так уже 8 рублей на действие. Пруд там был? Не было. Лужи были. Может, памятник? Памятник был. Чей памятник? Ну, а я знаю. Мужик какой. С бородой? Нет. С бакенбардами? Да не помню я. О, в пиджаке. Сидячий. Чего? Сидит. Кто? Ну, мужик этот твой. О, деревня, а? Ну, ты даешь. Кто же его посадит? Он же памятник.